друзья, ну я собрался. Со мной сегодня ультралегкий комплект. Это кастинг. Намотал сюда сверхтонкий шнур для мульта 0,06 в миллиметрах диаметр. Это 0,03 по Японии. Конечно, если что-то запутается, распутать эту плетенку будет нереально. Но я хочу попробовать, будут ли какие-то другие ощущения от использования крайне тонкого шнура на мульте. Я думаю, что будут положительные ощущения. Будет все более чувствительное, поклевочки. Ну, сейчас проверим. Тут уже поглубже. Опа, хорошо всадил с таким ударом. Он маленький, но всадил от души. Прямо такой тун. По-взрослому. Много моих знакомых в монтаже, особенно в микроджиге, используют маленькие застежки. Вот я не знаю, смысл у них есть какой-то. По мне, так это просто обычный лишний элемент в оснастке, который может подвести. Поэтому я ими никогда не пользуюсь. Я либо напрямую вяжусь, либо через поводок. Особенно без узловки. Очень мне не нравится. Все это ненадежно. Несколько подписчиков моих задавали вопрос, почему я не пользуюсь безузловками. Вот им ответ. Я считаю, что это ненадежный элемент в оснастке, который может подвести в любой момент. Конечно, найдутся люди, которые оспорят это, но я считаю именно так. Потому что не раз уже подводили меня эти безузловки. То они развязываются, особенно на нанофиле. Вроде бы хорошо примотал, много витков, но они развязываются. Поэтому я в основном вяжусь напрямую. В принципе, вот 3 грамма кидаю против ветра. Никаких проблем. Конечно, полет недалекий с затянутыми тормозами, скажем так. Ох, что это? И он в куст нырнул. В куст сразу нырнул. Но даже таких окуней ловить приятно.
Они еще так клюют по-взрослому, с ударом. Окунь он гоняет вовсю. Можно, конечно, воблерок поставить. Вот он. Это покрупнее окунечек. Покрупнее, покрупнее. Такой по увесисти. Ой, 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 тихо, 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 тихо. Сейчас мы тебя отпустим. Да не туда, вот сюда, давай, давай, давай. О! Так, пойдем дальше. Попробуем. Вот здесь вот остановиться. Здесь у нас пристань, скажем так, спасатели, они здесь лодки паркуют. Здесь поглубже, чем везде возле берега. Поэтому здесь можно, наверное, встретить окуня покрупнее. Но не всегда. Вот он. Догнал. Но это не сильно крупный окунь. Такой мини. Мини песчаного цвета. С фиолетовым отливом таким. Малышок. Сдвинемся. Хороший окунь. Хороший окунь подсел к нам. Да, это или это щука? Не знаю, что это. Щука, наверное. Или хороший окунь. Отличный окунь. Ху-ху. Ху-ху-ху. Просто божественный окунь. Вот это уже окунек, ребятушки. Вот это уже окунечек. Вот это окунь. Это уже рыба. Не туда, брат. О! Блин, залил катушку.
Просто жесть. Я не знаю, что они творят с рекой. Такого я не видел давно. Нет слов. Уровень ниже плинтуса. Обычный уровень воды раза в 4 выше, чем сейчас. Это когда осенью они открывают плотину. А летом так вообще здесь 1,5 метра глубины. Обычно. А сейчас тут 10 сантиметров. Уничтожают просто речку. Ну что, друзья, на сегодня буду заканчивать. Отлично отловился по окуню. Были поклевки достаточно крупного окуня. Одного даже удалось вытащить, подержать в руках. Но в остальном мелочь, но все равно приятно. Тем более, что рыбалка у нас, скажем так, 1,5 часа есть времени всего, как обычно, после работы. Я считаю, что рыбалка на сегодня удалась. То, что я планировал поймать, я поймал. Ну, надеюсь, и вам понравилось. Так что подписывайтесь на мой канал. Пока-пока.